привет. Всем привет, ребята. Сегодня я поменял себе ник на ютубе. Мастер Сникер. Вот я буду всегда говорить не МР Вовчик Морковчик, но я как говорю не МР Вовчик Морковчик, а просто Вовчик Морковчик. Я просто говорю, теперь буду говорить всем привет, друзья, с вами снова я не МР Сникер, а просто Сникер, вот. Сегодня мы будем, сейчас мы выйдем на площадку, ну, туда-то, где выходили, там ходить, туда все, это так. Будем звонить в квартиру, я поставлю на паузу. Забыл сказать еще, Никита снимает. Если не забуду, оставлю ссылки на наш ВК и на его YouTube. Все, ждите. Все, ребята, я продолжаю. Вот так у нас будет. Вот Никита, он тоже будет снимать со мной. Да не, погнали в другую. Какую? Сначала